привет! И вы на канале Полина ТВ. И сегодня будет самое мое первое видео. Видео будет про DIY. И будет всего лишь два, потому что, как бы я уже сказала, первое видео. Давайте я долго не буду рассказывать. И поехали! Так, и давайте начнем. И для первого DIY нам понадобится обычный карандаш, скотчи цветные разноцветные, много разных скотчей цветные, ножницы и какие-нибудь блестки. Но у меня они такая лента на эти. И давайте уже приступим. Сейчас все берем. Берем наш карандашик. Берем карандашик и смотрите. Еще пока не забыла, нам понадобится лак. Взяла, у меня будет лак, или можно взять гуашь обычную белую. Я решила лак. Мы красим весь наш карандашик в белую краску. Сейчас будет полностью все сделано. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Все, смотрите, вот, видите, он уже стал беленьким у нас, красивеньким, белым цветом, розовым и фиолетовым. Так, давайте начнем. Выбираем, какой хотим бы скотч. Будем разных разных скотчев с лапками. Такой скотч. Также есть такой скотч, есть красный. Немножко блестящий, видите? Да, как это делают. Это вроде бы. Потом такой зеленый есть, тоже с блесками. Такой есть. Маленький есть синий. И здесь вот такой. Конечно, вот такой горошек. А есть золотой с блесками. Я не знаю, я сейчас подумаю, наверное, я лучше возьму все-таки этот красный. Не, лучше синий, потому что у меня голубые блестки, будет голубой вот этот. Берем. Идем сейчас только. Пошла. Срезаем, вот берем наш скотч, начинаем конец, скотч вот, берем конец, начинаем отрывать. Так, делаем пальчики. Ух. Вот так у нас получилось. И вот мы должны такие полосочки сделать промежуточные. Сейчас я это сделаю тоже. Вот. Уже сделала. Я все. Вот такой у меня получился. Тельняшка с этим раскрасом получился. И беру мои блесточки. И вот этим, где промежуток белый у нас, мы берем и наклеиваем сами вот эти штучки. Сейчас тоже там плавно получится. И все, мы закончили. Вот что у меня получилось. Да, мне очень нравится. Такой красивенький получился. Ну, давайте же приступим к следующему. И следующему будем декорировать наш блокнотик. О, у меня, видите, скучно. Давайте приступим. Все, и я уже здесь, смотрите. Вот такая распечатка нам понадобится самого нашего котика, блокнотик и фломастеры. А еще обычная белая бумага. Давайте же приступим. Первое, что мы делаем, мы берем нашу бумагу и вырезаем по размеру нашего блокнотика. Простите, этого не было. Это действительно говорила.
блокнот. Этого не было. Все в порядке. Ребят, для меня уже все сделано. Для меня только сейчас записано, что можно было сразу же уже наклеить котика. Тоже на белом листе бумаги. Наклеить и приклеить. На меня только сейчас это записано. Супер. Ну, сейчас мы вырежем его, а потом берем и просто раскрашиваем. Я не помню, какого там цвета этот котик. Вот белый. Вроде бы какой-то другого цвета. По-моему, серый. Ну, будет, короче, у меня будет тут серенький. И я сейчас уже все будет готово. Я вам покажу мой результат. Смотрите, ребят, я подумала, мне кажется, можно даже и так оставить. Красиво тоже очень. Если что, если вам не нравится, то можете мне в комментариях написать под видео, лучше сделать его цветным или не цветным. И еще, я как-то не подумала, что может быть белого цвета этот котик. И если что, можете просто другим цветом сделать обложку, другим цветом сделать. Например, голубым, белым, ну, каким угодно цветом можно сделать. И вот так, если она будет там белым. Но я не помню точно. Вот что у нас получилось. Блокнотик. И вот такой карандашик. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Всем пока-пока!